О продуктовой корзине. В Нерюнгринском районе выросла стоимость продовольственных товаров. Самый большой рост цен произошел на гречневую крупу – 96%. Также значительно подорожали овощи и фрукты, а с начала года предприятие «Хлеб» увеличило ценник своей продукции на 10%. В чем причина, узнала Екатерина Павлова. Общество с ограниченной ответственностью «Хлеб» радует нерюнгринцев своей свежей вкусной выпечкой с 2006 года. Два цеха – хлебобулочный и хлебопекарный – работают круглые сутки, производя ежедневно, в зависимости от заявок, около 5 тонн продукции. Работаем по тем старым советским ГОСТам, без всяких добавок. Вот мука, вода, дрожжи, кисломолочные закваски. Производство первых буханок было непростым. Больше трудились вручную, без помощи высоких технологий. Много сил и денег было вложено в оборудование помещения, закупку необходимых машин, улучшение производства, расширение ассортимента. Работать сейчас стало тяжелее. Спрос в городе на продукцию понизился. Очень энергоемкие печи, повышение цен на сырье, транспортные расходы, обеспечение работников заработной платы и соцпакетом. Как можно дольше предприниматели старались сдерживать рост цен на товары за счет своих старых запасов сырья. Но из-за обстоятельств в итоге все равно цену вынуждены были увеличить. Помимо этого, сами торговые сети накручивают цены на хлебобулочные изделия на 10%, а маленькие магазины наценяют и того больше – до 35%. Хотела бы обратиться ко всем магазинам, чтобы хотя бы на наш вот этот хлеб, который у нас идет классический, не повышали бы цены до 30%, потому что мы, производители, мы не имеем таких денег с булки хлеба. У нас рентабельность 0,6% всего с булки. Магазины многие повышают до 30% и имеют 10-12 рублей с булки хлеба. Есть в мире понятия, ценность которых неприходящая. К таким понятиям относится и хлеб наш. Хлеб пользовался уважением во все времена у всех народов, во всех странах. И в наше время составляет первооснову жизни большинства людей. Поэтому большой труд предприятия очень важен и нужен всем нам. Екатерина Павлова, Кирилл Федоров, НВК «Сахань».